где там слово «парадокс» было, я чуть-чуть проиллюстрирую, что такое парадокс узнавая вам примере. Я вам сказала, что парадокс – это наличие двух тенденций, которые противоположны по, по своему влиянию, но взаимосвязаны. Я нарисовала, ну, есть мы в центре парадокса, и нас растягивает в разные стороны. Чтобы было понятно, что это такое, но самая узнаваемая ситуация – родители и дети. Хотя бы потому, что в, роль, в роли ребенка были все из нас. И представим тот же возраст, ну, от 15 до 20, когда я ну, с подачей Феди рассказывала, вот, как важно в этом возрасте научиться прогнозировать, проектировать свою собственную жизнь. И первое побуждение любого ребенка, уже взрослеющего ребенка, это что-то сделать, что-то свое. То есть ну, я знаком плюс обозначу, там... Попробовать какое-то, ну что там Федя нравится, что вам нравится, например, делать свое только то, что вам нравится. Федя на сегодня всем нравится. Ну все нравится. Не надо какую-то группу, рок группу создать, какую-то там компьютерную программу сделать. В конце концов пойти где-то в клубе потусить так, как мне нравится. Но то, от чего я получаю удовольствие. Вот. Если это совпадает с представлением родителей о хорошем и правильном, помните, я там вчера схемку рисовала, значим взрослый. Если представляет, это подкрепляется. Но что же начинается, если это не, не совпадает с представлениями взрослым о хорошем и правильном? Гвалт, кошмар, я тебя растила, поила, я тебя деньги тебе давал, там на ноги ставила, ты теперь не, не ставишь ни в отца, мать, ты делаешь. Что попало, ты делаешь то, что ты сам еще не понимаешь, что ты делаешь, ты себе жизнь испортишь, но все кошмары, которые могут быть. И сразу же, что очень редко какому ребенку, или взрослеющему ребенку, хватит сил удержать свою позицию, потому что зачем ему нужна эта позиция? Ему нужно вот так показать тот круг, который я показывала вчера, поставить цель, получить результаты, получить обратную связь, что я это могу делать. Ему важно пройти этот круг. Когда родители кричат в они уничтожают эмоциональный контакт между собой и ребенком, а вот этот эмоциональный контакт родители это тот фундамент, на который мы опираемся, входя, ну, когда мы входим в взрослую жизнь, потому что нам очень важна оценка родителей. опять-таки я вам показывала схему, почему это важно, да потому что у нас не сформирован еще механизм собственной оценки себя, самих. Мы, мы нуждаемся в подкреплении, в оценивании близких людей. нам важно сохранение эмоционального контакта, потому что мой дом это моя крепость, переходя домой. Я напитываю сил, энергии, чтобы выходить на этот бой, создавать свое. И когда они лежат Валт, они разрушают вот эту вот, э, почву под ногами, куда я могу опереться. Разрушая почву под ногами, у нас теряется наша самооценка, и наш эмоциональный комфорт, и в итоге реализовывать это некому. То есть э, э, идет депрессия, идет неверие в себя, идет... Ну, это как бы утрированный вариант. Понятно почему парадокс? Пойдем по другому пути. Есть хороший какой-то такой вот, другого, другой Федя, который, ладно, я буду послушным маме, папе, сделаю то, что они хотели, они жизнь прожили, они знают, как это правильно, я буду, буду послушным сыном, или послушным мужем, если там в ситуации с женщинам, или послушным подчиненным, если на работе, я буду делать то, что мне говорят. Естественно, когда мы делаем это, у нас теряется способность ставить собственные цели и достигать их. Вот тот механизм, который я вам показывала опять-таки вчера, мы действуем не по пути целеполагания и оценки себя, а по пути угадывания, чего там у нас хотят. При этом мы теряем и способность достигать цели и теряем способность Чувствовать себя самих, знать, что нам надо. Опять уже к Лиле обращусь, а что нужно мне? Я знаю, что нужно всем, а я не знаю, что нужно мне. Но я была тот послушный ребенок, который... Вот, ну вот так, отсюда, как... мы теряем эту способность. А я была но много взрослых, которые... Через какое-то я... время, когда мы теря... теряем способность знать, слышать, чувствовать, реализовывать самих себя, мы теряем себя самих. И вот тут получается, это не контакт значимого человека и чего-то, а есть человек и его тень. Есть мама и маменькин сынок, который держится за юбку до 40 до 50 лет. Есть женщина, которая уже волком вводит решение этих жизненных проблем и жалуется почему-то, этот мужик только сидит, пиво пьет или в домино играет, или по базару бегает. Да она потому, она, потому, что, она, да потому что она сама уничтожила вот эту способность что-то делать. И в итоге контакта-то нету. Есть я, ну как-то я, есть кто-то и придаток этому кто-то и в итоге контактировать могут только два независимых объекта или два вне субъекта два независимых человека а если есть человек и придаток этому человеку как послушание контакта нету нет контактировать опять круг замкнулся. как парадокс понятен да, да. и абсолютно. вот на, на этом парадоксе построили семейное взаимоотношение замаш... родителей а есть животные? идеальный я озадачила. То есть большинство наших социальных ситуаций, они говорят на этих парадоксах. То ли это родители-дети, то ли это муж-жена, то ли это начальник подчиненный, потому что начальник подчиненный это будет вопрос инициативы и ответственности. Муж-жена это тоже будет, кто за что обязан и кто что должен. То есть на этих вещах играют все большинство известных конфликтов. Ну хорошо, вот семейная ситуация, если он вообще ничего не хочет. Значит, Лили, мы сейчас не будем проводить анализ семейной ситуации. У нас моя задача показать, что такое парадокс, а не раскрыть все ситуации. Ну, серьезно. Ну, я тебе расскажу сейчас на Да, вот Борис в обеде расскажет. Вопрос, господи, именно помните. Вопрос Юлии. Есть ли идеальные Вспомните, в предыдущем блоге я сказала, что задача парадокса ⁇ это вытолкнуть нас в другое пространство мышления. Я специально фокусировала вас в пространстве мышления стереотипов, то, что бывает вокруг нас. То, что мы решим. мы думаем, мы не думаем, как правило, мы, мы пользуемся матрицами, стереотипными какими-то представлениями. Это, о, да, о, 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 о том, что должен хороший муж, хорошая жена, хороший ребенок, хороший родитель. Опять-таки отправляю вас к своей книжке антилог. Это третья глава, манипуляция в семье. Там прямо прописанные для всех все это делают списки. Чем мы пользуемся в обычном взаимодействии? И единственный способ, это немножечко... А что, Макс тебе презентовал мою книгу? Видел плаки? Я, я, лично не Я ему скажу, что, что, что он не прав. Мы вот видели там... Последняя книга называется «Антилох. Не, -то не -то дайте себя провести». Вышла в издательстве БХБ, ХБ, Это питерское издательство. А, вот это маленькая, да? Нет, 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 это тут Это лично а а а моя книжка, да. А сюда и... ее нам. Максима она есть. В электронке, а, в электронке, она, я ее нашла в интернете, даже с выложена в свободном чтении, ссылочку на эту дам. Я ее нашла в интернете. на, ссылочке, И, да, на, да. на Фейсбуке, по-моему, у меня есть. Я не, не помню. На, или контакт, ну, вообще, я на Фейсбуке даже ну, Я не могу логику. Хоро, хорошо, да, то есть да, ссылка. Да. Ладно, не отвлекаемся. То есть там в третьей главе все вот эти вот списки, кто чего должен, я их прописала с Юбром достаточно подробно. Вот, если мы выйдем за рамки этих списков и задумаемся, по сути что делает ребенок, когда он ну, свое выполняет, чего он достигает, ну что за этим стоит? Помните как вчерашние схемки, какая важность этого, какая ценность этого, почему я это делаю? Так да вот что делает ребенок, какая важность? Да, да, он, самостоятельность как еще обучение, что как, а, опыт, да. опыт, самостоятельность, умение достигать своих целей, умение быть по большому... по, по ну, ходу быть самодостаточным. Ставить цели, Даже хотя бы ставить перед собой вопрос, чего он лично хочет. Чего он хочет. как и, этого достичь. Ну, я называю самодостаточность умение, умение понимать, что мне нужно, умение это проектировать, умение это реализовывать. Это как комплекс самодостаточности. Нормально, согласна, понятно, да? Mm -hmm. То есть он делает это для того, чтобы достичь своего Чего хотят его родители? Вообще, чего хотят родители для ребенка? Надо, чтобы они отвалили. Ну, когда родители кричат гвалт, они что-то за ними тоже стоит за, эти, за их гвалт. Mm -hmm. Чего хотят родители? Хотят безопасность. Хотят безопасность, еще чего хотят. Всегда кричат «добро». Да, я хочу счастья для тебя. Я хочу твоего здоровья. Ну, же отродить его от нормальной реальной жизни. <дых> Знаете, не когда не они не хотят, хотят, хотят родить от жизни вопрос и хотят безопасности, они хотят счастья ребенку, или они хотят счастья или спокойствия себе, себе самим. Себе лично, потому что им так уютно и спокойно. Потому что если они хотят спокойствия себе самим, зачем при этом... Ну это уже манипуляция. Я хочу себе спокойной жизни, но поэтому я хочу, что я хочу добрать тебе. Да? Ты себе хочешь спокойную старость обеспечить. Или спокойно там отсутствие головной боли. Хотя бы разводить эти вещи, не, не, не будем подменять понятия. Ты хочешь себе спокойствие, ты кричишь мне не ходи, не делай этого. Ну, это волчится, ну, конечно, малышко, вы, пытает. вы знаете, это мой, мой, мой младший сын ходит в, в зону. Вот у него такое хобби ходить по Чернобыльской зоне регулярно. Ч, честно говоря, а как мама? Мне некомфортно, я шучу, Мишка, одевать трусы свинцовые. Ну ты смеешься. Но тем не менее, только за счет того, что я не кричу в Валты, он мне рассказывает, у меня всегда когда-нибудь идет, он мне показывают фотографии. Но Миша, я ее жутко переживаю. А вообще, Но ну, это, ну, это... А откуда мне это желаете? А это потому какая что, какая что какая? если я, я сделаю что-то по-другому, он мне не будет рассказывать. Нет, а вы а, докопались, а почему он ходит? Опять. А это все компьютерные. Это иллюстрация сейчас да? ситуации. Мы не будем ходить в подробности. Стал, у меня он, трое он детей, и каждый делает какие-то свои какие-то свои но я понимаю, что это, ну это же получает свой опыт, по если я буду снимать другую позицию, я потеряю тут контакт, потому что для меня, как, как для матери, в первую очередь важно, чтобы мои дети стали самодостаточными, для меня, как для матери, и любой их опыт, который работает на их самодостаточность, я буду поддерживать, единственное, что я стараюсь, чтобы они понимали этот опыт, вот по той схеме, по рефлексию их переводить, чтобы они понимали, что они делают, и я проговариваю свои эмоции, что я чувствую в связи с этим, мы не прерываем контакт. — Можно это... еще раз проговорить про рефлексию, что это? — Рефлексия — это умение понимать причины-следственные связи, логические линии внутри этого события, что было, что будет, к чему это может привести, то есть понимание, про прогнозирование вот этого развития ситуации, рефлексия. Только осознав, Ос осознав, осознав. себя, мотивы, осознав внешнюю ситуацию. То есть, если вот это есть рефлексия происходящего, да, я делаю глупость, я предупрежден, что эта глупость может привести к тому то к тому-то. Но это мой выбор и это, соответственно, моя ответственность. То есть все, что я делаю с детьми, я стараюсь им ну, эту рефлексию дать. Знаете, опять-таки иллюстрация. Мой старший сын в седьмом классе попал в очень дискомфортную ситуацию, там где-то кому-то как какой-то диск взял. Почему? Это какая-то группа, что его поставили на счетчик. Короче, там были какие-то претензии, что там и побьют, и... Ну, счетчик, я так понимаю, что там что-то на... накручивается, какая-то цена дороже, дороже, что-то вот такое. И первое мое побуждение как мамки Вот, вот что-то такое, да. Вот, и первое мое побуждение как мамке было пойти, там, позвонить, пойти в школу, разобраться с учительницей, разобраться с родителями, то есть навести порядок. А потом думаю, ну и стоп, и чего я добьюсь, наведя порядок? Мы пошли по другому пути. Мы с ним по вечерам анализировали эту ситуацию, дискупили мужские слезы, потому что, ну, честно говоря, страшно. Вот. Разбирались, анализировали, где он был сбой, где была ошибка, что ему нужно сделать, вот эти модели поведения, которые два, говорит Ваня, а у меня вообще-то не агрессивный парень, но тут нужно было ему решать ситуацию. В итоге как он поговорил с этим парнем, он приходил домой, как он решил, но ну, он это решил. Больше он в такие группы не попадал, в компании не попадал. Но он тогда решил эту ситуацию сам. Без... Мо... Моя была включение, эмоциональный контакт и помощь в анализе, какие действия будут адекватны. То, типа, после этого он, он занялся толкинизмом, мечами, рыцарством. Теперь к нему, наоборот, ну, не подходит. Он очень хорошо может, умеет там фехтовать, оборонять себя, а ну еще, еще что-то. Сейчас да. вас по улице ходят? А <связь> Нет, на улице есть дубиняк. Дынков мочи. всяких. Но это уже его какой опыт. Но факт, что не включение меня в качестве «я решу твои ситуации» помогло ему тогда, я, я сам решаю свои ситуации. То есть моя роль, понимание, что ему нужно набить эти шишки, ему нужно пройти этот опыт, но мы сохраняем контакт, и я помогаю эту рефлексию. И тогда мы выходим в другое пространство. И родитель, и ребенок. Мы хотим одного и того же. Мы хотим Нового парадокса. Самодосто... Ну, самодостаточности какого-то. Ну, новый парадокс, это будет новый парадокс. Но парадокс снят. Мы действуем, мы действуем в одном направлении. Просто у нас несколько разные эти видения. Я это вижу сквозь призму своего опыта, он создает свой собственный опыт. Но это уже не парадокс, это согласование. Ну, говоря, это нужно, это родителям нужно, чтобы они могли уходить от шаблонов и пытаться видеть ну, все через, так сказать, А только ли родители? Мы, мы вчера, с вами говорили о семейном взаимодействии. ведь это то же самое. Каждый из сторон семьи смотрит свой да. сквозь призму своего да, готов, опыта. Он нет, он готов идти как, у него настаивается точки зрения, но если родители будут идти хотя бы на какой-то компромисс, он готов идти по пути компромисса, потому что он но в зависимой ситуации, а родители не идут, потому что зачем можно не идти? Можно сказать, я сказал, сиди дома, все. То есть... А вот это самое сложное. Когда... А это, вопрос, это вопрос к родителям. Чтобы я запрещать. работала со старшеклассниками, я это все объясняла, ну, что мне делать, я все понимаю, но родители ну, свою ну, жесткую ну, позицию занимают. И моя задача была даже, находясь в этой, ну, хорошо, ты сейчас если научишься сейчас какую-то свою свободу сохранять, доверять ей, даже в жестких ограничениях, потом в жизни ты всегда будет кто-то, кто будет тебе ставить рамки, Если начальник, еще кто-то, только можно вот это уже.